Так повелося, що наприкінці року ми визначаємо найголовніші події, підбиваємо підсумки. Так, за думкою українців, рік, що минає, запам'ятався парламентськими виборами та Євро 2012. Також частина питаних українців назвала найголовнішими у своєму особистому житті народження дітей або онуків, а також кар'єрний зріст або працевлаштування. Яким був 2012 рік для пологівців про це, дивіться далі. Ну, особых таких изменений не произошло. Ну, у дочки годовщина свадьбы была в этом году. У нас в этом году вообще-то юбилеи. У меня 50 лет, у мужа 60 лет. Ну, это такой возраст, конечно, уже более печальный. Одни круглые даты были. 30 лет, как мы совместно же поженились. В общем, год заполнил был юбилеями. Дочка отучилась, поступила на работу. Вроде бы как. Ну еще только стажирует. Вот такого плана. Я не знаю. Самое главное у нас на селе Пулах открылась церковь. Завтра будет храм. Хочете, приходьте, подивитесь. Пожалуйста. Самое интересное событие из общественного, это, конечно, фестиваль украинской песни. Этот, этот, как он называется. Когда мы победили итальянцев, марафон на 110 часов, который прошел незамеченно, наверное. Это, конечно, для меня был шок, культурный шок. Сколько мы не знаем из украинской культуры, и сколько вот этой попсы, в том числе и российской, заполняет эту культуру. Ну, повышение на работе, можно так сказать, Ничего, вот хорошие, запоминающиеся. Много хорошего произошло. Плохого ничего не произошло. Ну, ездили отдыхать. Были на отдыхе на хорошем. Ну ничего, на работе все хорошо, в семье все хорошо. Ну, в том году ездил в санаторий. В санатории было хорошо там. Багато всего хорошо произошло. А в том это в 2011? В 2012, в этом году.